мы украинцы. Я жил в России там очень много лет. Я знаю, о чем я говорю. Я приезжаю в Россию как из... Хватай глоток свободы, в Украине точнее. Уже хватает, глоток свободы, все. Для меня это главное. Отсюда я родом, мне здесь, мне здесь, мне здесь классно. Я здесь не хочу, чтобы не Россия, не в России никто. Украина должна само по себе, все. Вот моя позиция. <связанная> Нам... Не, не Мы делаем все, что, что в наших силах, для того, чтобы забрать его оттуда живым и здоровым. В конце концов, давай, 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 что мы делаем и как мы ведем эти переговоры, я вам говорить об этом не буду. Мы уверены в том, что мы заберем его оттуда живым и здоровым. Это не стахановское движение, не пятилетка, это срочно. главная цель когда мы его оттуда и здоровый заберем, и вот он и все. Встанет, и нам все По городу с дубинками и арматурой. Чтобы себя защитить, мы не будем первыми применять. Ответьте нам на этот вопрос. Они вооружены. Мы имеем право вооружаться или нет? Ответьте на один простой вопрос. И мы бюджет содержим, это наша страна. Пожалуйста, сделайте так, чтобы не было таких случаев, как сегодня был с Тимуром. Чтобы не было такого, что сегодня пришли люди в масках и начали провоцировать конфликт. А у нас Половина девчонок, молодых, стоит. У меня душа болела. Вы понимаете, тот уровень агрессии, который оттуда выходит, его проконтролировать невозможно. Туда вбрасывается эта, эта отрицательная энергетика. У нас положительный митинг. У нас только положительная энергетика на митинге. Мы призываем тому, чтобы делать страну, ее наоборот, чтобы она становилась сильной. Почему милиция все время занимает выжидательную позицию? Почему органы власти, которым мы платим зарплату, не выполняют до конца свои функции? Вот на что возмущает.